Последний пункт у нас был любовь, да, в прошлый раз. На этот раз у нас будет пункт взаимопрощения. Без взаимопрощения вообще не надо думать о браке. О чем я говорю? Я имею в виду, что если вы планируете жениться, или жить в браке, или состояться в браке, то вы должны принять для себя решение сознательно, раньше, заранее еще, что Господь, я принимал решение быть прощающей супругой или супругом. Быть таким человеком, который будет готов прощать и простить своего мужа, свою жену, что бы это ни было. Даже до того, как он попросит. Я буду уже прощать его. Вы принимаете решение не обращать внимание на все то, что вас раздражает, а просто принимать решение даже до того, как ему сказать об этом, что он обижал вас, или что она обижала вас. Очень важный пункт. Братья и сестры, я, наверное, осмеливаюсь сказать, что на основе всякого развода лежит именно этот пункт, непрощение. На основе всякого развода лежит что? Не слышите, не убедительно говорите. Лежит непрощение. Давайте быстренько, беглом, пройдем по этим предыдущим 6 пунктам, без которых не будет успешного брака. Первый, мы сказали, если брак будет успешный и благополучный, должны быть посвящения. Муж и жена должны посвятить себя или посвящать себя этому союзу. Второе, то мы говорим, что если брак будет успешный, и муж, и жена, потому что мы говорим о том, что необходимо делать и мужу, и жене. Не просто то, что необходимо делать одному какому-то, одной какой-то стороне, а и тому, и другому. То, что необходимо делать второе, мы говорим, это жертвенность. У всех нас должна быть жертвенное сердце. У нас всех должна быть прощение друг другу, жертвенность, готовность жертвовать любое от себя, от свою жизнь за супругу или за супруга. Это второе, то, что необходимо. Третье, что необходимо, это что? Взаимопонимание. Мы говорим, если не будет взаимопонимания, если мы не будем научиться прощать друг друга, то не будет успеха. Аминь. То есть мы должны быть на взаимопонимание. Четвертое. Я не буду объяснить эти пункты. Кассеты есть. Купите эти кассеты. Это уже четвертый проповедь. За месяц. Четвертое это какой? Взаимодоверие. Взаимодоверие должно быть в семье. Как достичь взаимодоверия, мы тоже уже прошли с вами. Бог даст взаимодоверие, если мы хотим. И мы уже считали эту проповедь тоже в прошлый раз. Пятый пункт, который необходим, чтобы брак был успешный, это какой? Общение. Или общительность. Или коммуникабельность. Или коммуникация в семье. Вот тот пятый пункт, который необходим, чтобы был успех в браке. И шестой пункт, который необходим. Какой? Любовь. Любовь. Необходимо, чтобы была любовь, чтобы всякий брак состоялся. И сегодня мы считаем последний пункт. Для того, чтобы брак, любой брак состоялся, необходимо, чтобы был чего? Чтобы было взаимопрощение семьи. Я слышал, что это у вас муж умер, да? Или вы просто подались? Это у вас, да? Ага. Давайте помолимся за нашу сестру, до того, как мы будем читать. Он не верующий, да? Он не покаялся. Почему? Он вас не воспринимал всерьез. Жаль. Встаньте, мы помолимся, чтобы Бог вас укрепил и устроил вашу жизнь на будущее. Он это сделает. Он верен. Амин. Он верен. Он есть наш муж, наш жених, и он восполнит вас.
Gospod mi molim se za našu sestru. Чтобы ты... Мы ничего не можем делать тому же, который уже умер, но о ней мы можем что-то делать. Мы молимся, чтобы ты прикоснулся от ней. Чтобы ты восстановил ее душу. Чтобы ты восполнил ее жизнь. Больше благословения, чем больше, чем она потеряла. Во имя Иисуса, Господь, мы просим, чтобы ты дал ей больше благодати. Жить успешно христианской жизни. И чтобы ты вместо мужа, чтобы ты дал ей лучшего, что у тебя есть. Либо мужа, либо что-то другое ты хочешь дать. Во имя Иисуса, утеши ее, Господь. Ободри ее. Я прошу, чтобы ты помог ей обеспечить семью, чтобы ты обеспечил детьми, Господь. Чтобы ты не дал ей никогда чувствовать эту пустоту. Но чтобы она всегда чувствовала твою крепкую, поддерживающую руку. Мы верим, что ты это сделаешь. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Будьте благословенны. Братья и сестры, взаимопонимание. Ефесянам 4 глава 32 стих. Но будьте друг к другу добры. Муж и жена вы здесь. Будьте к друг другу добры. Жена, скажите, да, будем. Мужья тоже, скажите, да, будем. Написано, будьте друг к другу добры. Это заповедь Божья. Доброта неотъемлемая часть христианского брака. Будьте к друг другу добры. Знаете, к сожалению, бывают такие ситуации, что наоборот бывает. Но мы христиане. Мы будем поступать так, как Библия говорит. Аминь. Будьте к друг другу добры. А также будьте друг к другу сострадательны. Что значит сострадательны? Это значит сопереживать супругой. То же самое, что она или он переживает. Не только понимать его, но сострадательны. Сопереживать с ним или с ней то, что он переживает. Понимать до такой степени, чтобы пережить вместе с ней. Сострадательны. Будьте добры друг к другу. Будьте сострадательны. А дальше что? Прощайте друг друга. Это то, что я назвал взаимопрощение. Прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. Братья и сестры, если бы Иисус не простил нас во Христе, нас бы не было здесь. Но самое страшное, если бы Бог не простил нас, у нас нет шансов попасть в Царство Небесное или жизнь вечную. Просто нет шансов. Но благодаря прощению, которое мы имеем во Христе Иисусе, вы знаете, что с нами случится? Мы наследуем Царство Небесное. Попадем в рай. Разве это не чудесно? Я думаю, это прекрасно. Бог простил нам, поэтому мы идем в рай. У нашей жизни больше не безнадежной. Не будет больше такого, что мы боимся смерти. Или переживаем до смерти. Что с нами случится? Куда я пойду после смерти? Я не знаю, что будет со мной, что будет, как сложится моя жизнь. Не. Мы не боимся. Не знаем, что будет с нами после смерти. И вы знаете, что я вам сказал? После смерти я обниму кого-то, который даст мне Божье удовольствие, чего бы не было в жизни. Я обниму Иисуса. Даже если он скажет, что нельзя, я его все равно обниму. Но там все будет можно. Это сейчас нельзя. Но сейчас тоже можно, но тогда будет вообще реально. Вот, мы найдем Иисуса. Он обнимет нас. Вау. Вы представляете, что будет объятие Иисуса, да?
on te via nas pa kapaplok po pleshu iskaji molades te deja sa te star sa te tenis da sa no jasno когда тебе было тяжело я молился чтобы tenis давался и tenis da sa molades dobre пожаловать войди в покой отдых до Бога Отца своего разве это не будет чудесно вы не представляете какое это будет за зрелище какое это будет за потрясающее событие какой это будет праздник и причем не заканчиваемый праздник будет. Абсолютно. Но вы не знаете, вы не представляете, какой там будет вообще торжество. Короче, мы увидим Иисуса. Будет брак. Это называется брак агнца. Или как называется, бракосочетание агнца. И будет, то есть церковь Христа со всех народов будет избранный христиан. То есть в каждой племени, в каждой народности, в каждой национальности будет, не все национальности сразу спасутся. Но, допустим, украинцы, будет определенное число украинцев, которые спасутся. Скажем, 1 миллион или 10 миллионов. И только эти попадут туда. И будет определенные африканцев или кто-то еще, там есть разные. С каждой народности будет избранный. Но разве нам не повезло, что мы избраны? И мы в этом числе. И будет брак агнца. И все эти народности назовутся невестой. Иисус назовется жених. И будет бракосочетание. Какой грандиозный пир будет на небе. Слушай, мы еще не начали жить. Слушай, мы еще не начали жить. Мы начнем жить по-настоящему там. Вы не представляете. Слушай, фантазия. Я не знаю. Да. Короче, так что мы не боимся перед смертью. Мы ликуем, когда мы подходим перед смертью. Мы радуемся. Мы на грани финала, гранд-финала. О, хорошо. Так что смерть нам не страшна. Смерть прекрасен для нас. И потому что мы встретимся с агнцем, с Иисусом. Мы встретимся с Спасителем. Моя жена только что мне говорила вчера, что я отхожу от темы часто. Я говорю, как раз я подтвердил. Как я дошел туда. О чем я говорил? Вроде бы я говорил о прощении. Серьезно, как я действительно дошел туда? Но все равно интересно. Я говорю, что Бог простил нас. Библия говорит, что мы тоже прощали друг друга, как и во Христе Бог простил нас. Я говорю, если бы Бог не простил нас, мы бы не были здесь, и мы бы не имели надежду наследовать жизнь вечную. И таким же образом, как Бог простил нас, Он просит нас, чтобы мы прощали кого? Друг друга. Браке. Представляете, если мы не будем прощать друг друга в браке. О, вообще. Это, вы знаете, есть, конечно, ад, который будет после смерти. Но если вы не будете прощать друг друга в браке, это маленький ад здесь на земле. Напишите это себе большими буквами. Непрощение в браке – это маленький ад в семье на земле. Непрощение в браке – это маленький ад. Пекло. Пекло. Это по-украински. Пекло на земле. Это страшное дело, я вам скажу. Любой мужчина или женщина, который хочет быть успешным в браке, должен научиться прощать друг друга. Должен научиться, должен принять решение прощать. Как бы это ни было, что бы этот человек ни делал. Колоссянам 3 глава 13 стих. Колоссянам 3, 13. Снисходя друг к другу и прощая взаимно, если кто на кого имеет жалобу, как Христос простил вас, так и вы. Библия говорит, что прощать взаимно. Амин.
прощайте взаимно. Но если ты будешь ждать, пока он тоже тебя простит, прежде чем ты его простишь, это не будет взаимно. Если ты хочешь, чтобы прощение было в твоей семье, братья и сестры, если мы хотим, чтобы прощение было постоянно в нашей семье, ты все равно прощаешь. Ты скажешь, а если он меня не прощает, ты все равно прощаешь. Прощение – это как семя, которое вы сеете в вашей семье. Когда ты посеешь семя, рано или поздно это вырастет. Семя – это вырастет. И плоды будут. Так что плод будет твоему прощению и твоему действию. Человек, который живет в непрощении, если честно, человек, который не прощает кого-то, он на самом деле думает искренне, внутри, что он, держа обиду на него или на нее, он думает, что он его наказывает. Допустим, жена думает, что я его наказываю, если я его не прощу. Я его никогда не прощу. И тем самым он думает, что он его наказывает. Она думает, что она его наказывает. Но на самом деле, он даже не знает об этом. Даже если он знает, это его не причинит ничего, никакую боль. На самом деле, человек, который не прощает, прежде всего себе причиняет боль. Этим непрощением. Непрощение – это дьявольский обман. Напишите это себе. Дьявольский обман, чтобы причинить боли, больше боли непрощающему. Напишите вот так. Это непрощение. Это дьявольский обман. Дьявольский обман, чтобы причинить больше боли непрощающему. Именно тому, который держит обиду. Потому что это ты не прощаешь. А если ты не прощаешь, это значит, ты принимаешь решение вспоминать обиду, которую они имели против тебя, как они обижали тебя. Это то же самое, что кто-нибудь когда-нибудь получил рана физическое, повреждение, физическое повреждение. Вы знаете, когда у вас есть рана физическая, телесная, кто старается что-нибудь делать, чтобы побыстрее зажали эти раны? Вы стараетесь все, да? Если у вас есть открытая рана, естественно, вы стараетесь побыстрее делать что-нибудь, чтобы зажать эти раны. Правильно? Зажились? Но, послушайте, непрощение – это тоже рана, только не открытая. Вернее, это открытая рана души. Но, когда человек не прощает, это то же самое, что он принимает решение не заживать, чтобы эта рана продолжала быть открытым и свежей. Получается, что непрощение – это не заживающие раны души. Напишите себе это. Непрощение – это раны души, которые не заживают, которые человек не пропускает заживать, не позволяет заживаться. И представляете себе в физическом мире, что эта рана не душевная, а физическая рана. Что у вас такая огромная рана в ноге или в груди, или где-то, и весь вам предлагает принимать лекарства или что-нибудь, мазь, чтобы она зажила, а ты говоришь, что нет, пускай она будет открыта. Хорошо. Этим самым решением, что пускай она будет открыта, кому-то причиняет боль. Человеку, который предлагает тебе мазать, или себе самому. Подумайте об этом. Если, допустим, иди сюда, брат. Иди сюда. Допустим, у него есть рана. Открытая рана в руке. И может быть, я виновен в этом. Я, допустим, налил ему горячую воду. И горячую воду, и у него открытая рана. И я его простил, пожалуйста, прости меня. Он говорит, я тебя никогда не прощу. Я говорю, хорошо. Я пошел в магазин, купил ему лекарства, мазь,
и говорит, что давай, намазай себе и заживай. Он говорит, нет, я не буду использовать твои мазы и твои лекарства, чтобы я хочу, чтобы она стала открытым, чтобы напоминала мне, и чтобы тебе причинить боль за то, что ты мне делал. Чья рука? Это не моя рука, это твоя рука. Хорошо, ходи на здоровье. И ты думаешь, что мне будет плохо, что потому что это по моей вине, это я ты получил электорально, поэтому мне будет плохо. Нет, я уже забил. Это ты не забудешь никогда, потому что у тебя открыто. Амин. Вот. То же самое, когда вы не прощаете кого-то, это то же самое, что вы решили держать свои раны открыты. И через маленький, представляете себе, когда у вас рука такая рана, без бинта, да, бинты или как, без бинта у вас рука осталась. Маленькое прикосновение будет что причинить вам? Боль. И то же самое, когда у вас непрощение. Маленькое жизненное прикосновение или с этим человеком, или вообще с другим, это будет напоминать вас о боли вашей прошлой. Это будет, то есть вы будете постоянно жить в болях и неприятностях. Только потому что вы не простили. Это такое мучение. Вы не сможете жить спокойно, как никогда. Это то же непрощение, это то же самое, как сидеть на иголке. Это то же самое, что постелить свою постель иголками, чтобы лечь там. Это никогда не будет комфорт, тебе никогда не будет комфортно. Это не физически, но душевно. Непрощение причиняет боли, неприятности, ужасные страдания больше человеку, который не прощает, чем кого он не прощает. Непрощение – это одно из самых больших обманов, или обман дьявола, чтобы уничтожить и поразить человека. Непрощение – это не тебе не делает пользу. Ты не получаешь пользу от непрощения. Ты получаешь дозы, ужасные дозы яда от непрощения. Особенно, когда это в браке. О, вау, Боже мой. Поэтому я это назвал маленький ад на земле. Почему прощение также необходимо в семье? Напишите дальше. Если вы уже живете в семье долгое время, а заметьте себе, что я вам скажу. Человек, кого вы больше всего любите, будет прощение необходимо. Необходимо в семье еще по этой причине. Потому что чаще всего нас обижают. Чаще всего. Именно люди, кого мы больше всего любим. Напишите себе это. Чаще всего нас обижают. Именно людей, кого мы больше всего любим. Так что, если мы не будем прощать, представляете, кого мы не будем прощать больше всего? Именно человек, кого мы больше всего любим. Не потому что они плохие, но потому что мы все имеем плоть и душа, разные воспитания, разные взгляды на жизнь, на вещи. Поэтому любовь, прежде всего, есть прощение. Нет любви без прощения. Любовь, Библия говорит, покрывает множество грехов. Любовь должна тебе, наоборот, дать с большей энергией, большей способностью проще прощать, чем держать обиду. Аминь. Потому что если ты не победишь непрощение в твоей жизни, вообще брак не состоится. Я даже могу сказать, брак не состоится ни одного года без прощения. Брак не состоится даже ни одного месяца без прощения. Тем более полгода. Так что, если вы всерьез уже приняли решение жить в браке, то также всерьез примите решение прощать вашу супругу. Аминь. Я думаю, это достаточно убедительно, не? От Луки 17 глава. Алло? Вы тут? Я хочу делать маленькую справку тут. Имейте в виду,
что все то, что я говорю о прощении сейчас, относится не только к браку, она относится не только к браку, но вообще к жизни. Так что не думай, что тебе положено прощать только жену или мужа. Нужно вообще ходить в таком прощении ко всем. Аминь. По крайней мере, очистить свою совесть. Значит, если они тебя не прощают, ты будь спокоен с Богом, что ты, по крайней мере, со своей стороны уже простили. Евангелие от Луки 17:4. 17:4. И если 7 раз в день согрешит против тебя, или вы думаете, нужно считать свою историю? Я думаю, что вы знаете, но может быть, попробуем считать. Хорошо, давайте будем просто считать 4 стих. И если 7 раз в день согрешит против тебя, и 7 раз в день обратится, и скажет, каюсь, прости ему. Но вы знаете, самое интересное, от Матфея 18, 21-22 стихи. От Матфея 18, 21-22 стихи. Тогда Петр приступил к нему, к Иисусу, и сказал, Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешающему против меня? До 7 раз? Потому что Иисус тогда говорил от Луки, что если он дойдет к тебе 7 раз в день, прости его. Вы знаете, что Павел делал? Петр решил делать? Он решил принять это буквально. Ага. Значит, если я его прощу 7 раз, значит, хватит. Извините, Бог исцеляет человека сейчас, у кого опухоль в левой груди. Если у вас опухоль в левой груди или затвердение, у вас твердость какая-то, Бог исцеляет вас. Господь, во имя Иисуса, я прошу, чтобы эта грудь, чтобы эта твердость, эта опухоль рассосалась. Во имя Иисуса. Будьте исцелены именем Иисуса Христа. Короче, Петр подошел к Иисусу, и тогда Петр приступил к нему и сказал, Господи, сколько раз прощать брату моему, согрешившему против меня? До 7 раз. 22 стих. Иисус говорит ему, не говорю тебе до 7, но до 70 раз. Это интересно? До 70. Это значит 70 умножить на 7. Получается 490. Да. Это в день. Я тебя умираю, что не получится. Ты потеряешь счет. Счета потеряешь, если ты будешь считать. Короче, Бог имеет в виду, что всегда прощает. Короче. Вы поняли? Всегда прощает. И это независимо, если он просит тебя прощения или нет. Просто прими для себя решение. Вы знаете, когда мы женились, только что с боссом, иногда мы живем, мы что-то делаем, и может быть, она чувствует, что она что-то делала, которое может быть меня обидела, допустим, или она спорила со мной, или что-то. А потом она подходит и говорит, что я прошу прощения. В принципе, у всех нас мы должны быть достаточно взрослые, чтобы просить прощения. Именно так напишите. Достаточно взрослые, чтобы просить прощения. Факт заключается в том, что дети, именно духовные дети, духовные младенцы, они не умеют просить прощения. Нет, гордость мешает. Как это я унижусь? Унижусь себе, чтобы просить прощения. Но я не виноват. Слушай, это младенчество, это варварство, это вульгарство, когда человек не умеет просить прощения. Это нищенство, это, я не знаю, это последнее, проявление человеческой животной натуры. Когда человек не имеет
умеет прощения. И вы знаете, это понос сейчас в нашем обществе. Слушай, если ты трезвый, и ты взрослый, и ты просто человек с достоинством, достоинство как раз подсказывает тебе, что даже когда ты не уверен, что ты виноват, надо просить прощения. Тем более, когда ты уверен, что ты виноват. Это наглость. Знать, что ты виноват, и что ты, виновен, и быть упрямым. Это животный характер. И вы знаете, что я делаю с такими людьми? Я иду к ним и прошу у них прощения. Тогда им вообще достает полностью. Вот так нужно делать. Надо победить их зло, добро. Аминь. Но мы христиане, мы не такие. Мы простые и смиренные, правда? Мы сами приходим просить прощения первые, правда? Аминь. Даже если вы не были таковыми до сих пор, давайте будем таковыми сейчас. Аминь. Давайте будем таковыми сейчас. Аминь. Аминь. То есть это нормально просить прощения. Вы знаете, всегда, когда Боже подходила, чтобы просить у меня прощения, если честно, я всегда ей говорю, ты знаешь, я уже даже не помню. Если честно, я не просто так говорю. Если честно, я уже забил. Даже если это было только 5 минут назад, я уже даже не помню. Перед Богом, Бог мой свидетель, я даже уже забил, абсолютно, на самом деле. Только если напомнить ситуацию. Я не могу держать. У меня не получается держать обиду. На кого бы то ни было. Просто не получается. Но я уже научил себя уйти от этого давно. Прощение есть плод Духа Святого. Не прощение есть, наоборот, de la плоти. Если мы победили плод и дьявола в нашей жизни, мы отходим от этого. Если мы наполнены Духом, у нас только будут только плоды Духа Святого. Мы даже забываем, как делать наоборот. Мы даже не способны уже держать обиду. Вы знаете, во-первых, я не помню, когда я последний раз обиделся на кого-то или на что-то. Я могу говорить серьезно, я могу кричать или что-то, чтобы делалось. Но это не значит, что я обижен. Я не помню, когда я последний раз обижен. Нет, я не обижаюсь. Я не получается мне гневаться. Даже если человек делает мне гадости, я только смеюсь. Слава тебе, Господь. Ну, хорошо, Бог даст ему понять. Но что поделаешь? Хорошо. Всякий бывает, люди. Слава Богу, пускай Бог благословит их. То есть, во-первых, я не могу помнить, когда я обиделся последний раз. Может быть, 5 лет тому назад, может быть, 4, может быть, 3. Это во-первых. Во-вторых, я даже не могу держать обиду на никого. Я не обижен ни на кого в этом мире, на сегодняшний день. Я не обижен ни на кого. У меня все хорошо с всеми людьми. И я бы хотел, чтобы мы все были в ситуации положения сказать это. Вы слушаете меня? Я бы хотел, чтобы мы все были в положении говорить это. Что я не обижен ни на кого, тем более на мужа или на жену. Я не обижен ни на мир, ни на правительство, ни на президента. Братья и сестры, мы христиане. Давайте не будем подражать мир. Это миру все обижаются на президента, на правительство, на врагов всяких. Вы знаете, я знаю, что у меня есть враги, но для меня, я их не существуют, у меня врагов хороших. У меня все существуют люди добрые, кого нужно спасать. Аминь. Поэтому, братья и сестры, давайте будем ходить в прощение. Если мы с вами будем ходить в прощение, мы научимся жить в покое. Прощение – это ключ в жизни покоя. Вы не представляете себе,
Сколько людей уже сколько раз подходили ко мне разные люди и говорили, представляй, посмотри на того, посмотри на другого, посмотри на третьего, какие гадости они делают против тебя. Я говорю, ага, да, я вижу подтверждение или документы на самом деле. Хорошо, слава Богу. Бог в контроле, Бог знает. Но я их люблю, молюсь за них. Я говорю, Господь, благослови, открой им глаза. Господь, сделай так, чтобы они поняли, что они делают. Потому что я знаю, если они поймут, кто я есть, как я к ним отношусь, и что они делают, они станут на колени и попросят прощения. Потому что они не знают то, что они делают. Поэтому они это делают. И то же самое. Давайте мы с вами будем практиковать. Аминь. Давайте будем ходить прощения. Это нам пользу и плюс. Матфея 11:25. Евангелие от Матфея 11:25. Вы, братья и сестры, я не знаю, кто живет так, как я говорю сейчас, да, кто понимает, как просто жить, как просто становиться жить. Если вы ни на кого не обижаетесь никогда, и вы ни на кого не держите обиду, вы поймите, что я говорю. Вы представляете, так просто становиться жить? Ну прямо так просто. Так просто становится жить, что ты просто счастливый человек. Аминь. Прощение – это один из ключей быть счастливым. Аминь. И мы будем ходить в счастье, правда? Мы будем ходить в Божьем счастье. 11 глава, 25 стих. В то время, продолжая речь, Иисус сказал, «Славлю Тебя, Отче, Господи неба и земли, что Ты утаил это от мудрых, так, что Ты утаил это от мудрых и разумных, и открыл то младенцам». Это то я считал, да? Так. Я хотел Марка 11:25. Марка 11:25. И когда стоите на молитве, прощайте, если что имеете на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши. Когда стоите в молитве, о чем это говорится? Прощение имеет непосредственную связь с чем? С молитвой. Ибо когда стоите в молитве, прощайте. Чтобы молитва была эффективная ваша, нужно, чтобы у вас было прощение. Когда стоите в молитве, прощайте. Потому что, чтобы Отец ваш, Небесный, мог слышать вас. Слушайте, братья и сестры, непрощение препятствует молитве. Непрощение препятствует эффективной молитве. Эффективности молитвы. Если мы не будем прощать, наши молитвы будут препятственны, не будут отвечены. Так что давайте будем прощать друг друга, чтобы у нас могла быть молитва отвеченная, эффективная. Когда стоите в молитве, сначала прощайте, а потом молитесь. Если вы не хотите прощать и продолжать молиться, вы теряете свое время. Но наоборот мы будем делать. Мы будем прощать, а потом только молиться. Аминь. И когда стоите в молитве, прощайте, если что имеете на кого, дабы и Отец ваш Небесный простил вам согрешения ваши. 26-27 стих, 4 стих, 4 глава Ефесянам. 4 глава Ефесянам, 26-27. Гневаясь, не согрешайте. Солнце да не зайдет на гневе вашем. И не давайте место дьяволу. Вы поняли, что это значит? Давайте все прочтем это 26 стих вслух. Гневаясь, громче. Давайте еще раз. Дело в том,
что есть промежутка, когда гнев может перейти на грех. Если этот гнев остается в вашем сердце на сутки. Если вы за ночь не можете прощать кого-то, это уже вообще. Если даже вы обижены, бывает, вы еще не определили это, еще есть прошлое, что-то еще осталось. Тогда не спите в эту ночь. Лучше провести всю ночь в молитве. Чтобы, Да, просто ждать утра, потому что это будет уже грех. То есть, гневаясь, не загрешайте. И не позволяйте солнцу зайти на ваш гнев. Это уже будет грех. Потому что он, а потом 27 стих говорит, что не давайте место дьяволу. Через гнев, чаще всего, мы даем место кому? Дьяволу. Гнев, это подразумевается здесь и раздражение, и ярость, и обида, злость. Да, и все это. И Бог говорит, что гневаясь, то есть не позволяйте раздражение вести вас или очистить вашу жизнь от этого, вашей семьи от этого. Аминь. Но мы говорим сейчас конкретно о муже и о жене. Давайте склоним нашу голову. Поговори с Богом. Скажи: Господь, все. Сегодня ни одна обида, ни один гнев не останется в моем сердце, на моей совести. Солнце не зайдет на моем гневе. Никогда больше в жизни. Солнце не зайдет на моем гневе. Помоги мне, Господь. Теперь прощайте всех. Библия говорит, когда вы стоите в молитве, если что имеете на кого-то, прощайте. Жены, особенно вы виновны в этом. Давайте простим наших мужей. Закройте ваши глаза, давайте будем молиться. Простите ваших мужей. Когда стоите в молитве, Библия говорит, прощайте. Если вы хотите, чтобы Бог ответил на вашу молитву, прощайте. Вы знаете, помните, что непрощение – это открытая рана и незаживающая рана души. А незаживающая рана – это возможность для инфекции всякого рода. Всякого рода инфекции. Поговори с Богом и скажи: Господь, помоги мне жить в абсолютном прощении. Я хочу прощать всех, кто загрешил против меня, кто держит что-то на меня, на кого я что-то держу. Дай мне силу прощать. Просите у Бога силу прощать. Очистите свою совесть от этого греха. Господь, мы услышали Твое Слово сегодня. Мы не хотим ожесточать свое сердце. Мы хотим быть послушными детьми. Господь, помоги нам жить именно таким образом. Не обижаясь ни на кого, не гневаясь, не злоясь ни на кого. Просто живя в любви, которая покрывает множество грехов. Позволь нам, Господь, дай нам благодать ходить в прощении, абсолютном прощении друзьям, супругам и врагам тоже. Господь, мы верим, что мы можем это делать, потому что Иисус живет в нас. Он упование славы. И мы это сделаем во имя Иисуса. Братья и сестры, послушайте внимательно. Все то, что мы слышали сегодня, да? И до сегодняшнего дня. Кто думает, что это тяжело, если честно? Да, я согласен с вами. Если честно сказать, по-человечески это тяжело. Но давайте послушайте ключ, как это станет легко. Послушайте. Ответьте на мой вопрос. Иисус, ему запросто прощать или нет? Иисус, ему запросто прощать или нет? Я думаю, да.
Потому что у него есть дух, плод Духа Святого. Он полный вообще. Если не еще тяжело, или вам еще тяжело, но ему не тяжело, потому что он победит плод. Он имеет абсолютную победу над плотью. Даже когда его гвоздили, я не уверен, что я могу такое делать. Отлично. Когда еще у тебя боль, прямо сейчас, и тут же в этот момент говоришь, что я прощаю вас, Господь прости. Это тяжело, но Иисус это делал. Но слушайте меня внимательно. Вот это Иисус, которому так просто прощать. Он живет в вас и во мне. Просто скажите ему, Господь, живи, прояви это твое прощение через меня. Просто уступите себе. Допустим, вас зовут Валя, Валентина, Наталья, Анатолий, или как вас зовут, Сергей. Просто уступите Сергею. Пускай Сергей уступит. И пускай Иисус проявится через вас. И вы увидите, что прощение становится тогда проще. Взаимопонимание становится проще. Взаимодоверие становится проще. Любовь Иисуса. Когда вы позволяете Иисусу просто проявиться, жить свою жизнь через вас, тогда это будет очень легко. Видите, наша жизнь, которую мы живем сейчас, уже не наша жизнь, но жизнь Иисуса, которую Он живет через нас. Братья и сестры, давайте позволим Иисусу жить свою жизнь, проявить свою жизнь через нас миру. И это будет так же просто, как и для Него. Вы поняли это? Аминь.